что-то даст нам. Say hi, you're live. How's it going? Good, how are you? Good. Nice to see you. Nice to see you too. Happy day, eh? Sorry, yeah. I spilled water on you. Oh, it's fine. This is beautiful. Ну его на только в колонке. И как раз я вам say hi, you're live. Nobody's watching though. Один, два, три. Раз, два, три. You're live. You're live. We are live right now, though. Hello. Nobody's watching, though. You guys are safe. Только быстро. Она у тебя открыта, да? Да, по-моему, открыта. I am. Привет. Я тебе на ногу наступила. Нормально. Guess we're going in for round two. Не знаю. А что такое? Пошла. Говори громче. Ты его включил? Переодевал. А так не работает, да? Надо только... Потому что они хотели заходить, а нету джекера. Они, ну, есть! Где? У кого? Ну, там есть. Но, Не, на... Смотри. На одном из этих был адаптер маленький. Я думаю, он еще в машине лежит. Я сейчас попрошу, чтобы машину открыл. Вы можете машину открыть? Там остался джек. Да, подойдет. Спасибо. Alan, say hi, you're live.
быть. Здрасте. Это from California. Nice to meet you. I'm Поздно, сынок. Света уехала. Звони Свете. Звони. Я не могу. Телефон. Смотри. Женя, вот. Да. In the barn. I'll go around on the other side. 5 minutes, nobody's watching. Try, see if it's going. I have terrible service here. Света, вот разворачивайте сетки, это не где-то на... I think it's like surgeon said those wedding or something like that, I don't know. Петь, fuck it! Меня зовут Ова. All right. I was like, in the middle of the night, they said, Ova said, you might have a hole. And in the middle of the night, I wake up. I think it has a hole. Интересно, уже 6 минут никто не смотрит. Слушай, у меня просьба к тебе будет. Сейчас Света подъедет. 1, 2, 3. Возьми у нее телефон и Жене принеси. 1, 2, 3. Света? Да, Света сейчас подъедет, она даст... Здорово. Она даст телефон, чтобы Женя могла... Хотели дедушку видеть, вот и дедушка. How's it going? You're live, don't say anything stupid. Yeah, what's up? Hey. Nobody's watching though. Shout out to myself. Yeah. Nobody's watching. What's up, bro? Yeah, this time of the year it's always pretty, it's always green. Я сам не знаю, где он. Проходил мне один, а где туалет? Кажется, там, вон он стоит. Кажется. Это желтое здание, я не знаю. Это надо у кого-то главного тут спросить. А тут весь день был. Вот. Все сидеть будут? Тут сочетание будет? Тут все сидеть будут? А вот, где главное, со мной сидеть будут. Ого, бить кого-то будете? Да. Привет. Hello. А тут работа полностью идет уже. I don't know. Look up Sveta's name probably on it. It's still... It's still in his car. I don't know where he is. He's somewhere here. The guy came with Deboya. He's gonna be announcing them. I just did an ignition. One time, just today. No, just look up her full name, though. Like her channel. I don't know what his channel is. The dude who was playing piano at your... Yes. You. What is it called? I don't want to end the live stream, because... Is there any viewers? No, nobody. Yeah, you can end it. I don't want to finish it though, because like, I don't want to rename it. What did you name it? I don't know, she named it. Oh. Yeah, that's the thing, she gave me the phone and it was already going live. I'm not gonna call her, so. Yeah. Call Max, Serge, one of the two, I don't know.
I can, I, when they come up, I can ask what the name is. Yeah, when you come up, just ask. Okay. Yeah. Да, людей тут много. Ну что ж, свадьба. О, Yara with his drone. Mine's better. Yeah, dude, they taste pretty good. But dude, they no coffee. Stop. My aunt's gonna see this. All of them are gonna see this. Тут все малые. Make sure to do a lot of stupid things. This is live. A whopping zero viewers, zero likes. Whopping, bro. This is the most. There they are. All right, here we go. Round two, I'm guessing. What'd you name the stream? I need what? What'd you name the stream? Sergey and Svetlana. Okay. Wedding, okay. Дядь Жень, вот. Yeah. Телефон. Я не знаю где. Вот. Где дядя Женя? Я не. Вон он. Женя. Go sit down. Svetlana and Sergey wedding. Or like Sergey and Svetlana wedding or something like that. Who's watching? Nobody's watching yet. Yet? Yet. You're the designated. Dude, I am the live stream boy. That's a battery pack. Don't touch that. Let me see. I want to see how big it is. Oh. Ooh, I'm gonna steal it. Boy. Hold on. I have you on live. This is gonna be on video. Nice. Like, you know. I'm stealing this right here. Yeah, La Policia. I mean, I got a screen protector in a second. Right at the edge of it, so you gotta document this. We don't see anything. Nobody's watching either. So, you know, it kind of doesn't matter. No, YouTube, bro. Oh. Well, because, like, nobody in Ukraine has Instagram, like, out of our aunts. Is there even internet in Ukraine? People have yes. Dial-up? Everybody has a YouTube there. It's going to be, like, a funny one. They're going to be listening to this after they're done. Yeah. Found it? Oh, there you go. Oh, it's going. Oh, it's delayed, too. It's delayed by... It's fine. 15 seconds. It's fine. Всем, кто может попал сюда случайно, не может понять, почему попал. It's fine. Сегодня у нас будет здесь совершаться большое торжество. Ты ведущий? Да. Будет бракосочетание, брачный пир. Okay, сиди, а тот... О, кто-то смотрит. А, это Миха, видимо, смотрит. Yes, потому мы просим, пожалуйста, все, кто находится там где-то на парковке. Little sneak peek. Пройдите, для вас здесь sneak peek. Специальные special seats. Only like nobody's watching though, like one person, but I think that's Mikey. Can you send the live? Can you send the link? I can't. Мой телефон можно или уже поздно? Не можешь подключать. Ну мне надо тогда отправить. Дай у тебя. Где твой телефон? Есть, давай. У тебя Viber есть? Тетя Маша, тетя Анька и. Аньки нету. Ну пусть они передадут. Найди на YouTube мне это сейчас. Сергей Света Wedding. Mikey found it. YouTube?
Y'all look beautiful, especially you. Hello. I'm sorry, man. Daniel, get out of my face. Sorry. It's okay, girl. Я уже поснимал. Я всех поснимал. Первое. Вот оно. Да, они то же самое. Это? Угу. Это значит, я нажимаю, что дальше? Просто ждешь. И все, нажимаете, он начинает играть, и они тогда выходят. Я... Уже нажимаю? Не-не-не, я сейчас пойду спрошу, когда они будут готовы. Okay, whenever you guys are ready, we're all prepared. Okay, I need Mikey. Where's Mikey? Can you call him? Yes. Because he found the link, I can't find it. На улице. Все? Нет, подожди. Майки, Света... Света's calling you. She can't find the link on Dad's phone. I'll save you your spot. Nobody's hit there. О, дрон. С объектом? Немало людей. Нормально. Hello. Was she wearing all white? Yes, she was. Проверить сейчас, как она работает. Да, нажмите просто. Вот так вот. Uh-huh. Дальше что? Как ее остановить? Просто паузу нажмать. Где? Decent's right. Decent's right. Daniel, I asked you to go stand on the corner here. Oh, I'm sorry. Ням-ням там, на другой стороне. Так они сти, это куда? Туда. Понятно. Не, вам показать туда? Подожди, покажешь. Как ее поставить, чтобы она с самого начала шла? Вот так вот. И вот этот вот сам, на самый зад. Вот. Когда включают? Проверим, когда они готовы будут. Не знаю. Откуда я буду знать, когда? Я прибегу и скажу. Или кто-то выйдет, скажет. Вот тут. Вот. О, что-то надо. На, снимай на это. О, о, Ксюшка. Да. Ну да, и все. А то не поверят. Так часто приедет, да? Теперь поверят. Вон они все стоят. Значит, друзья, в порядке информации. Наше событие, которое здесь горячее, оно обретает гораздо большую популярность. С других стран стали поступать запросы, чтобы можно было участвовать тоже в этом мероприятии по интернету на YouTube. Там специалисты сейчас налаживают
прямую трансляцию на какие-то там телеканалы. Just explaining the delay a little bit right now. There are a lot of friends who are overseas and who want to be part of this wedding. And so right now we're trying to figure out the video translation. So that's the explanation for our delay. Так мы догадываемся, что наступает тот трепетный момент, который мы с большим напряжением ожидаем. So the moment that we were all waiting is beginning. Слово Божье говорит, что брак из гроба Христа и церкви. События есть особые, большое смысловое значение. Мы будем приветствовать невесту. Давайте встанем на ноги наши. Отец сопровождает свою дочь. The father is leading his daughter to the altar. Это путь, о котором много молился отец и мать. This is the way that has been prayed over by father and mother. Это та чудесная черта жизни. This is a beautiful line in life that each is promising. И замечательный. It's very touching and beautiful. Итак, мы рады приветствовать вас, наши дорогие. We're very happy to greet you, our dear. Сергей и Светлана. Слово Божье говорит, был брак в Кане Галилейской, и был зван Иисус на брак. There was a wedding in Cana in Galilee, and Jesus was called to the wedding. Мне кажется, было что-то похожее. Я был в Кане Галилейской. I think this is very similar. I was personally in Cana in Galilee. Там тоже похожие горы. And the mountains around it look alike. Подобные места. Just like here. Одна особенность. One thing that is special. Тот Иисус, который был там, but Jesus, who was there, Он сегодня здесь. Is here now. Слава Богу! Praise the Lord. Я приглашаю нас всех, чтобы мы искренне помолились Богу, склонили наши лица перед Богом, I ask you to pray with us, чтобы Бог благословил это замечательное время здесь. So that God will bless our time here. Господь Иисус, Dear Lord, мы очень благодарны Тебе we're very grateful за этот чудесный, торжественный момент жизни наших друзей. For leading us to this beautiful moment in the life of our friends. За то, что мы являемся участниками этого великого события. Because we can take part in this beautiful happening. В жизни Сергея и Светланы. In the lives of Sergey and Svetlana. Господи, Ты нам нужен здесь. Jesus, we need You here. Приди к нам. Please come here. И я знаю, что Ты уже пришел. And I know that you already have. И благослови это бракосочетание. And you will bless the ceremony. И благослови брачный пир. And you will bless the reception. Но больше всего But most of all, мы просим благослови дальнейшую жизнь please bless the life наших друзей. Couple.
Во имя Иисуса Христа просим. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Пожалуйста, можете присаживаться, друзья. Итак, дорогие наши, мы с большим трепетом ожидали вас и рады видеть вас здесь. Перед вами жизнь, перед вами путь, и мы сегодня призваны на этом месте дать вам путевку в этот путь. Господь создал на земле человека. God has created a man on, in this world. И он для человека, для того, чтобы развивать его личность. And he gave for that man, для Адама. For Adam, подарил жену Еву. He gave him a wife, Eve. Для того, чтобы через эту семью раскрыть свой большой план. So that through this family, his plan would be discovered. Это действительно самые сильные, потому что для Адама не нашлось помощника во всем мире, кроме Евы. Когда он увидел Еву, он сказал, вот это да. That is really strong, because through this, through the family that he originated, his plan was beginning. И когда Бог создал семью из мужчины и женщины, and when God created the family, он дал для этой семьи задачу и дал или постановил свои правила для семьи. He gave that family rules. Об этом мы сегодня будем говорить. We're gonna talk about this today. И потому семья, как Библия говорит, должна созидаться на двух основах. Family, на основании любви. Family, like the Bible says, has to be done according to the Bible. И есть основа любви в этой семье и основа согласия. Есть две ноги. And the foundation, условно скажем to the так. Family has two pillars to it. И потому мы не можем двигаться дальше в нашей церемонии, если мы не выясним, действительно ли вы ложите сегодня в основу вашего брака согласие строить свое семейство с Христом, на Христе, и любите ли вы друг друга. We cannot move on with the ceremony unless we figure out what those two pillars are. If you love each other and if you're willing to serve the Lord. Потому сегодня мы обратимся, конечно же, в первую очередь к нашему жениху. First we're gonna ask our groom a question. Сергей, ты любишь Светлану? Сергей, do you love Светлану? Я люблю Светлану. Вы слышали это признание, Света? Слышала, да? Светлана, you heard that. Он сегодня признается в любви к тебе. He's telling you he loves you. Ну, прежде чем мы пойдем дальше. Сергей, когда ты сейчас признаешь свою любовь к Светлане, ты должен понять одну особенность, что ты должен перед лицем Божьим согласиться или взять согласие перед Богом быть ее мужем, священником дома, быть тем человеком, который любит ее, как Христос Церковь. Согласен ли ты на это? But before we move on, I would like to explain to you that you're not just agreeing to loving her, but you're agreeing to taking her and leading her in the way that the Lord intended. Я согласен. I agree. Света, вы слышали, что говорил этот прекрасный, красивый молодой человек в адрес ваш, правда? Света, you heard what he just told you. Вопрос к вам. Что вы можете сказать по отношению его? Согласна ли ты любить его и быть его женой? And now a question to you. Do you agree the same? Do you agree to love him? I sure do. We heard that, right? Ну что, слава Богу. Друзья, praise the Lord. Если бы этого не услышали, мы бы не могли дальше двигаться. If we haven't heard this, we wouldn't be able to move on. Может быть, мы только покушали бы. Maybe we just eat something. Поехали бы домой. And went home.
Но слава Богу, мы можем кое-что еще побольше сделать сегодня. But praise the Lord that we can do more than that. Друзья, когда есть согласие между молодыми, мы должны учесть очень большую базу или основу, что брак всегда должен быть благословен родителями. И мы сейчас обратимся к родителям наших друзей. Friends, we have to understand that there is also a big element that we have to talk about. It's the agreement of parents to this decision of marriage. Я сегодня хочу спросить родителей жениха. I would like to ask parents of a groom. Вы слышали его признание в любви к этой красивой девушке? You have heard him saying that he loves her. И он сегодня заявил, что он согласен пред лицем Божьим взять на себя ответственность за нее, шагать вместе с ней, созидать семью. Согласны ли вы с его решением? Готовы ли благословить вы его на его дальнейшую жизнь? Do you agree with him? Мы благословляем эту пару. We're Бог их благословил. Чтобы не дал им богатства, чтобы они не усомнились, не отошли от Бога. И не дал им бедности, чтобы они искали кусок хлеба. Пускай их Бог благословит. We hope that God will not give them earthly riches, and they won't be poor in front of the Lord. But we do bless them. Согласна. I agree. Я принимаю Серегу и Свету, как с моей дочкой будет она теперь, наполнена большой семье, так что это моя дочка теперь. I accept Svetlana as my daughter. Красавчики. Знаете, что мама говорит, красавчики, они нам нужны. Мама говорит, что они красивые. Хорошо, брат Сергей, к вам сегодня вопрос. Этот молодой человек, он попросил руки вашей дочери, которую вы так любили, всю свою жизнь растили и любите, и будете любить. Сергей, question for you now. You have heard that Sergey just asked for the hand of your daughter, who you love and will love. И он сегодня хочет попросить сердца или просить его, скажем, официально перед лицем Бога, перед всеми. Согласны ли вы благословить вашу дочь Светлану на этот And путь. Now he's asking officially for her heart. Я очень коротко, да. Yes. Хорошо, я чувствую, что... О, это оказалось не так. I guess it wasn't enough. Мне просто подсказали, я думал, ну, я думаю, это как раз уместно. Когда Нина лежала в госпитале еще, Сережа попросил и у нее руки. I also want to say that when Nina was still in the hospital and Sergey asked her for Svetlana's hand and she agreed as well. Ну, я думаю, такой красивый пришел, посмотрите, ну так. Of course, such a great guy came over and asked. Of course, she'd say yes. Ну что, я чувствую, что наш аккорд звучит очень согласно. Amen. Now I can see that we're all sounding in the same accord. Сегодня вопрос ко всем, кто на этом месте. Родственники, близкие, знакомые, друзья, семья. And now a question for all of us sitting here. Вы согласны со всем этим вот аккордом здесь? Do you all agree? Готовы ли вы благословить их? Никто не против? Yes. Чудесно. Хорошо. Ну что, я чувствую себя гораздо лучше теперь, друзья. Now I feel good about this. Когда у нас есть такой аккорд согласия, мы сейчас поговорим о том, что вам важно в вашей жизни. Now that we're hearing such agreements, now we can talk about what's really important. Что вы должны знать для того, чтобы ваша семья была благословенна? What you have to know so that your family will be blessed. И прежде чем будем молиться, я бы хотел, чтобы в вашем сердце вы приняли это. Before we start praying, I want you to accept that in your hearts. Значит, первое. First. У Бога для семьи есть задача, задумка, есть план, есть цель. There is a plan in God's heart for each family. И прежде всего, Бог на земле через семью хочет приготовить нас для своего царства. And first, God wants to prepare us for His heaven. Я хотел бы просто вам пожелать, чтобы вы в вашей семье, в вашем доме
просто реализовали задумку или план Божий. And I want you to make the decision to accept that plan that God has for you and your family. Мы не живем просто, чтобы пожить на земле, как все нехристианские или неверующие люди. We don't live on this earth just to live here, like the non-Christians are. У нас есть высшее предназначение. We have a very high calling. Потому Бог желает через вашу семью приготовить вас и через вас приготовлять других. And God wants through your family to prepare you and also to prepare others. Потому готовьтесь к этому. Семья есть служение Богу. The family is service to the Lord. Да, в семье есть свои благословения физические, материальные. Yes, through family there are great physical blessings. Но семья есть перст Божий на земле. But family is God's finger on this earth. Потому первое пожелание вам, чтобы вы в основу своей жизни положили Христа. And I would like you to pick God as number one in your life. And put him as a foundation for your family, yes. Потому добро пожаловать в христианскую семью. So welcome to the Christian family. Okay. Какие же прелести семьи? Что особенного? So what's beautiful about Let's just move on, okay? What's special? Let's just think. What's special? What's good? Слушайте, прежде всего, в семью, когда Бог помещает человека, First то в этой all, семье Бог начинает работать над человеком. When God places a person inside a family, he starts working with that person. Мы говорили, что семья — это не просто что-то, это место, где работает Бог. We talked about the family as a place where God works. И что характерно, зачастую человек на земле не знает себя. And what's characteristic, a human being does not know himself on this earth. Родители не всегда могут доходчиво объяснить человеку его сложности, его недостатки. Parents can't always explain to that person growing up special characteristics about him. Не всегда родителям получается как-то вывести человека в состояние зрелости. Not always that parents can help people become mature. Так вот, после, вот смотри, Сергей, так как ты себя, может, до конца не мог узнать, свой характер узнать, свои привычки, свои недостатки. So, Sergey, you probably couldn't discover yourself, some characteristics about you. И вот для того, чтобы ты лучше себя узнал, Бог дает тебе жену. And so that you would discover yourself more, God gave you a wife. Она тебе все о тебе расскажет. She'll explain it all to you. То, что ты даже никогда не знал, она все тебе объяснит. Even things that you didn't know about yourself, she'll discover them with you. И это не просто так. Так Бог позволил семье жить. And that's how God intended it in the family. Света, не торжествуй. Света, don't have fun over this one. Он тебе будет рассказывать. He will be doing the same thing for you. Послушайте, в этом прелесть, потому что друг через друга Бог работает над нами. And that's the beauty of it, because through each other God will work with each other. В семье Бог учит нас прощать. In the family God is teaching us любить, to forgive, to love, терпеть, and to be patient, служить, to serve. Yes. И христианская семья должна быть Дому милосердия, правда? And a Christian family has to be the house of mercy. Не дом бизнеса, я тебе, ты мне. Not a house of business, you give me something, I give you something. И если ты не дашь, я тебе не дам. If you don't give me something, I won't give it to you either. Семья не бизнес. Family is not a business. Это relationship, где любят друг друга. It's a relationship where people love each other. Потому добро пожаловать в мир благословения, когда вы будете служить. Вообще порой не ожидаю обратно. So welcome to this world of blessings when you will serve each other without expecting something back. Может будут моменты, Света, когда Сережа придет домой и в него вообще не будет настроения. And there might be moments when Sergey will come home and he will not have a positive attitude. Yeah. И в его кошельке может вообще не будет денег. And there might not be any money in his wallet either. И тогда любить его. Вот чему Бог хочет научить нас, правда? And that's to love him then is what God wants to teach. Послушай, Сергей, может ты придешь когда-то домой? Maybe Sergey, you will come home one day. Ты откроешь дверь? And you'll open the door. И понюхаешь. And you'll smell.
А от кухни ничем позитивным не тянет. But there won't be anything positive coming from the kitchen. Ты еще раз? You'll smell once more. А там ничего не готовится? And you won't smell anything. Nothing's being prepared. О, вот тогда не обижаться на жену. Вот чему Бог будет учить нас. So don't hold a grudge then. That's what да, the Lord если ты придешь, you. От кухни ничем позитивным не тянет. And if you come home and you don't smell anything from the kitchen. Пойди скажи Хане, может ты заболела, плохо себя чувствуешь. I will cook for you. Come over and say, honey, are you feeling alright? I will cook for you. Yeah, может быть. У Светы будет один день в месяц, когда ей ничего делать не будет хотеться. And maybe there will be one day a month when Sveta is not going to want to do anything at all. Всего один. Just one. Меня на свой день решили. Один день. Just one of them. Один день в месяц. Вот так я тебе скажу, послушай. Знаешь, что для Светы самое ценное и дорогое в жизни? What's most important to Sveta in her life? Чтоб ты ее понял. Is that you will understand. Вот женщина, жены, послушайте. Вот, чтоб ваш муж просто понял вас, это для вас так дорого, не правда ли? And women understand that it is so important for us to know that he understands. О, потому, Сергей, слушай. Ты должен просто понимать ее. So, Sergey, listen up. You just have to understand. Потому что жена влюбляется в отношения. Because wife falls in love into that relationship. In that kind of relationship, yeah. The way you act, the way you talk, the way you treat her, exactly. The way you give her money. So that's important nuggets. Если вы хотите жить счастливо, вы должны понять, что вы должны приготовиться служить, любить, уважать, почитать, прощать, миловать, терпеть. Переводчик не успевает за мной. If you want to live happily, then just remember that you have to show mercy and show love and share with each other and so on. Вот в этом мы и вырастаем перед Богом духовно. This is how we grow in front of the Lord spiritually. Когда мы служим друг другу, when we serve each other, не ожидая обратно. Without expecting something. Да, мы привыкли делать бизнес. Я тебе, ты мне. Yes, и это хорошо. We are used to having a business relationship, and that's okay. Но настоящая христианская любовь, она отдает и жертвует. But true Christian love just keeps on giving. Потому, Сергей, послушай, ты должен любить Свету, как Христос Церковь. So, Sergey, you have to love Sveta. И не всегда as, Церковь Богу отдает as Jesus добром loves за Его любовь. Church, unfortunately, does not always give Jesus something back. Но Христос не перестает любить Церковь. But Jesus does not stop loving his church. Он продолжает светить, посылать солнце, тепло, пищу, благословение, окружает нас своей любовью. He keeps on blessing us through sunshine and through food and through all the blessings we have. Люби этой любовью. Love just like that. Света, ты знаешь, что ты должна повиноваться Сергею, как Христос, как Церковь повинуется Христу? Света, do you know that you have to obey your husband like the church obeys Jesus? Ну, давайте представим такую картину. Let's imagine a picture. Сергей в гараже меняет масло в машине. Sergey's in the garage changing oil in the car. Changing oil. И он там лежит под машиной, крутит гайку, и полилось масло. He's right under it, and he's unscrewing something, and all of a sudden, oil starts dripping. And he needs to get a rag to clean something there. There's a times, когда бывают моменты, когда мужу надо достать тряпку, а вылазить не хочется с машины, с под машины. There's extra trip. Extra trip from under the car for him is sometimes not one he wants to make. So, что муж делает? Он кричит. So he yells. Света! И Света говорит, что? Света says what? Принеси мне тряпку вытереть. Bring me a rag to wipe myself. Так вот, послушай. Когда ты повинуешься Ему как Христу, ты должна понимать, что не муж тебя зовет, а сам Христос зовет. So when you obey your husband like you obey Jesus, then you have to understand that it's not Him calling you, it's not Sergey. Это сам Jesus. Христос зовет. И жена должна повиноваться мужу как Христу. And you have to obey your husband just like you would with the Lord. Да. И
И потому, когда жена повинуется мужу, она не придет. Она скажет, ты что, вылезти не можешь из-под машины? Ты видишь, что я занята? Я стираю. Я занята важным делом. She won't just come and say, can't you see that I was busy over there? Can't you climb out and get it yourself? Но когда она повинуется ему как Христу, она отложит свое все. She will move everything that she's doing to the side. Thank you. We got the great interpreting. Правда, друзья, да? Yes. И она всегда послушается. Послушай, еще одно. Представь себе, что твой Сергей очень будет любить такое блюдо, которое называется голубцы. Знаете, что такое cabbage rolls? Света, я не знаю, любишь ли ты готовить голубцы? I don't know, Света, if you like preparing голубцы. Это надо капусту варить. There's people like голубцы here, I know that. Yes. It's delicious. I know it's not fun to cook that. И потому Сергей любит голубцы, и он просит тебя, Света, я хочу голубцы покушать. So if Сергей likes голубцы, he will be asking her to prepare some. Знаешь, вот представь, что сам Христос тебя просит приготовить голубцы. Будешь ли ты готовить? But just imagine that it was Jesus who asked you, will you cook them for him? Она говорит, yes. Сергей, order голубцы. Or borscht, yes. I will call you tomorrow. I like. I want to hear you. That's important. Здесь очень важный принцип. Я хочу, чтобы вы просто поняли. There's an important principle here that I need you to understand. Бог должен быть частью семьи, и когда вы служите друг другу, этим образом вы служите Богу. God has to be a part of the family, and through this you are serving the Lord. И потому даже если муж иногда не послушный жене, бывает такое или нет? And because of that, when husband does not obey his wife, doesn't it happen? There's a chance. Если он не покоряется слову, которое говорит, he doesn't obey what she's telling him, образом жизни жен своих муж должен быть приобретаем. Так Библия говорит, правда? The Bible says that of the way his wife leads herself will be how she helps her husband in his relationship with God. Потому у вас должен быть спор. Ты говоришь, давай будет по-твоему. That there should be an argument between you two. You will say, let it be like you want it, honey. А он говорит, ну давай по-твоему будет. And he will say, no, let it be your way. You gotta argue over that. Вы понимаете, о чем я говорю? Проблема, когда в семьях воюют за мой способ. It has to be, я сказал, я муж, я глава. The problem так in вот, the family starts when you want it your way, because I am the head of the household and this is how I want it. Well, позволь ему, когда ты будешь сдавать ему свои позиции, он будет тогда слушать тебя. So if you let him do how he wants it to be, then he will respect that and he will want to turn it around and he will respect what you have to say. Я был в браке 22 года уже. I've been married for 22 years. И бывают моменты, когда я хочу my way. Sometimes I really want my way. И вот когда я хочу будет вот так. Моя жена Света, между прочим, Света очень красивое имя, моя жена тоже Света. Света is a beautiful name because my wife's name is also Света. Yeah. Слушайте, и когда она так легко говорит, ну ладно, хочешь, так делай. And when she easily says, yeah, do it your way. Мне уже больше не хочется, по-моему. All of a sudden, I kind of don't want it. Окей, Света, давай, наверное, по-твоему пусть будет. Она говорит, no, по-твоему пусть будет. And then I say, well, it's okay, let it be your way. And she says, no, it's all right, let it be your way. Это так жена мужа приобретает. And that's how the wife. Окей, хорошо, потому я вам могу до вечера проповедовать здесь. So I can keep going until evening like this. Ну кому-то уже молиться хочется, да, за пищу, наверное. But people probably want to pray about food and move on. So, я хочу сделать conclusion сейчас. I want to make a conclusion right now. Смотрите. В семье должна быть любовь. Family has to have love in it. Любовь – это очень серьезное качество. Love is a любовь – это то, как мы отдаем, а не как получаем. It's all about giving. Love is about giving, love is not receiving. Give, not receive.
Муж должен быть духовным лидером, наставником в семье. And the man has to be spiritual leader in the family. И он должен быть financial leader тоже. Financial leader as well. Теперь, за воспитание детей отвечает муж в первую очередь. Now, in the first place, when you have children, disciplining your children should be on man's shoulders as well. Потому это ответственность моя. That's your responsibility. Жена должна любить мужа ответной любовью. And the wife has to love her husband as she receives love from him. Библия говорит о том, что мудрая жена устроит дом свой. Bible says that a wise woman builds her home. Потому это ответственность твоя создать атмосферу в доме, которая будет бежать, Сергей. It's your responsibility to build the atmosphere in the home that will draw Sergey home. Yes, yes. Последнее, можно еще мне сказать? Yeah. One more thing, last thing that I want to share. Света, ты хочешь влиять на твоего мужа? Света, do you want to have power over your husband? Of course. It's a good question. Так вот, если ты хочешь, чтобы он тебя послушал в том, что ты хочешь, ты должна помнить несколько таких мыслей. Ты его должна просить больше, чем один раз что-нибудь дома сделать. You have to remind them more than once to do something at home. Если у тебя есть project, допустим, покрасить комнату для детей. If there was a project, for example, paint the room for the kids. И если ты его попросила один раз, if you asked them once, ты его вообще не просила еще. It's like you haven't even asked them. That's the way man created. That's how he handles. И запомни, если ты попросила покрасить комнату, if you asked him to paint the room, он сказал, я ее покрашу, когда у меня в следующем летом будет отпуск. And he says, I will paint it when next summer I will have vacation. That's the way we are. Все, ты должна ему нажарить голубцов, наготовить, then котлет. Then you start making cabbage rolls and котлеты. Принеси на тарелке. And put it in front of him on a plate. И попроси еще раз. And ask again. That's what works. Мужа надо... Одна жена говорит, я тебя просила 100 раз. And one wife says, I asked you 100 times. That's exactly right. Надо 101 попросить, тогда он послушает. You should have asked 101. So, это маленькие такие вещи. Нельзя обижаться, когда муж не совсем догадывается. Намеки не понимает. Ему надо конкретно сказать. So you have to tell your husband multiple times and there is no point holding a grouch. That's just the way he is. The way he is, yeah. Следующее. Если он тебя на 10-й раз не послушал, нельзя оскорблять мужа. Он обидится. If he has not listened after 10 times, you can't go mad at him. Because you will get his feelings hurt. Oh yeah. И еще нужно мужа благодарить буквально за все. And also you have to praise him for right about anything. Потому что для мужа совершить дома работу это подвиг. Because for him to do something, some chore at home is like he achieved something big. Запомни, когда он проснулся в 6 утра, чтобы поехать на работу. When he woke up at 6 in the morning to go to work, он себе уже 5 баллов поставил. He already gave him 5 points for that. 5 points right there. Just because he woke up at 6. For you. И когда поработал 8 часов на работе, and when he works 8 hours at work, он себе поставил 15 points еще. Gave him 15 more points. Пока он доехал домой, when he еще home, 5 points. He gave himself 5 so, more. By the time he got home, he's got 20 points already. When he came, by the time he came home, he gave himself 20 points so, already. He deserved the rest at home. So he deserves the rest at home. Жены это не понимают, к сожалению. Потом, когда муж пришел, надо ему сказать, спасибо, это ты ради меня отпахал целый день. So when he comes home, he kind of expects her to say, thank what? You for working all day for me. Муж никогда на себя не работает, запомните, жены. Because husbands, they never work for themselves, they always work for their wives. Wife, of course. Для кого еще? На нее работу, well, на детей. Обязательно. Kids. Такая психология наша. Мудрая жена, она его поблагодарит и припашет дома, что он будет работать. And then our wise wife will
thank her husband, and then she will ask him to work some more. She will put extra 10 points at home. And then she will give him 10 more points. She will give him 30 point credit for a whole day. That's how it works. I think it's 40 by now. 40, yes. 45, thank you. So, это очень важный момент. И дело в том, что мы можем много говорить об этом. Семейная психология очень сложная. These are all important moments that we can talk forever about. Мы учимся, как машиной управлять. We learn how to drive a car. Мы учимся, как вот здесь один дроном летал, здесь я видел, на вертолете. Somebody learned how to fly that drone that was flying here. Мы учимся, как кушать, как cabbage rolls готовить. We learn how to make cabbage rolls. Но зачастую мы не учимся, как семью созидать, как относиться друг к другу. But a lot of times we don't learn how to have a relationship with each other. Окей, я понимаю, что можно больше говорить, но мы будем приходить к тому моменту, когда вот эти небольшие наставления мы просто сейчас принесем к Богу. И у меня искренняя молитва, чтобы Бог дал вам мудрости. So правильно строить свои взаимоотношения. Right now we can pray and to put before the Lord everything we talked about, everything about building a relationship. Есть гораздо больше тонкостей, которые надо знать в семье. There are a lot more things about a family that we have to learn. И мы все вместе помолимся, чтобы Бог дал им мудрости из себя устроить правильную систему взаимоотношений. We will pray so that they could have the skills to build that relationship in exactly. Their family. Семья, послушайте, это система взаимоотношений, которая скрепляется обетом. Family is that system of relationships that gets through that promise that they're going to make to each other. It'll become real. Потому мы с вами. Я хочу несколько слов родителям сказать. And now I want to say a few words to the parents. От имени церкви всей мы искренне благодарим вас за вашу работу. From the church, we're very grateful for all the work you've done. Вы привели этих детей, вы вырастили. You took them, you raised them. Мы очень благодарны вам. We're very thankful to you. Несколько просьб. Молитесь за них, продолжайте молиться, они очень нуждаются в вашей поддержке. A few things that I want to ask is, one thing is to pray, because they really need your prayers. Этот духовный суппорт очень важен для них. Но при этом отпустите их, оставьте их. But also, with that being said, release them, let them be. Они очень мудрые, я с ними беседовал, я их очень полюбил, между прочим. They're very wise, I talked to them, and I have fell in love with them. Они разберутся сами. They will figure it out on their own. Если вы хотите вмешаться в их семью, вы чувствуете, что действительно нужно вмешаться в их дом. But if you really feel like you have to take part in telling them something. Send them blank signed check. Пошлите им неподписанный чек. Понимаете, о чем я говорю? И если не поможет, еще один отправьте. And if it doesn't help, send them another one. They'll fix some of the problems. Уж ежели нету, если нужно дать наставление, очень мудро, очень довольно-таки так, что... Ну, я знаю, одна мама пришла, вернее, это была свекруха, до невестки приехала. So I know of a story to where a mother-in-law came to her daughter-in-law. И там daughter-in-law варила суп и не чистила картошку. And daughter-in-law was making a soup, but she wasn't peeling the potatoes. Мама пришла и думает, как же ей это сказать? And she came and she really wanted to tell her about how to ведь, do properly. Ведь вот эта женщина моего сыночка кормит Because там, которую я так люблю. Is feeding my son that. И не чистит картошку. It's not acceptable. And does not peel the potatoes. It's not это же мой грешенька. Я его родила. That's my boy who I gave birth to. И так его кормить. Oh, how как... can she? И она ей сказала, доченька, я тебе скажу один секрет, который еще от моей бабушки усвоила. But she said, daughter, I'm gonna give you a secret that I have learned from my own grandma. Когда я варю картошку, я ее чищу. When I cook potatoes for a soup, I peel them first. Ну ты делай как хочешь. But you can do whatever you want.
Это тоже мудрость, правда или нет? That's wise, isn't it? Потому, родители, мы желаем вам мудрости, об этом мы помолимся. Друзья, вы все согласны с такими рекомендациями, да? Да. Do you all friends agree to recommendations like this? Yes. Okay. Да благословит Бог. Мы готовы, друзья, сейчас предоставить эту семью, новорождающуюся семью, рукам Божьим. Are we ready, friends, to give this family to the Lord? Сейчас самый ответственный момент. This is the most important moment right now. Вопрос брака, женитьбы – это второй вопрос по значимости после вопроса служения Богу в жизни. Because the question of marriage is second most important question after accepting Christ in your life. Потому мы будем молиться, чтобы Бог их благословил, дал им мудрости. Я повторюсь, мы не все смогли сегодня сказать. Есть так много вещей, нюансов и деталей в жизни. Но я верю, когда Бог положит на вас свою руку, вы будете благословенными. But I believe that when God places His hand upon you, He will bless you. А теперь мы поговорим о том, что называется обещание совести друг другу. Это вау, да? Let's talk about the vows that are going to be exchanged here. Я когда-то попал в одну семью, консультировал. Remember, I was consulting one family once. И я обратился к мужу, он там не совсем по-библейски вел себя, говорю, слушай, ты же давал обещание своей жене. And I asked the husband, because he was not leading his family like he should have, and I said, you gave vows to your wife, didn't you? А он говорит, а я ей ничего не обещал. He said, I did not promise her anything. У меня есть запись моего бракосочетания. I have it on video. Ничего не обещал, я ничего ей не должен. I have not promised her anything and I don't need to give her anything. О, что я могу сказать? С этой поры я беру с них обещания. I said, so from now on, every time I lead a wedding, I ask them to promise. And promise is gonna be big. Я дам микрофон сейчас Сергею. Сергей, послушай. I will give the mic to Sergey. Sergey, listen. У меня просьба, если ты согласен с каждым словом, которое я буду говорить, повторяй. Если не согласен, молчи. So now I'll ask you to repeat everything I'm gonna say if you agree with it. And if you don't agree with it, don't say anything. Когда мы даем обетование Богу, служить Богу, мы даем Ему обетование доброй совести. Я хочу, чтобы ты с доброй совестью. Потому что пойми правильно, жизнь ее будет зависеть от твоей жизни. Твоя жизнь может не слишком измениться, но ее в корне изменится. От твоего духовного состояния зависит ее будущее. So now you have to understand that because of your spiritual relationship with God, Svetlana's life is going to change drastically. И ты должен понять, что Бог вручает ее тебе под твою ответственность. God is giving Sveta to you under your responsibility. Ты становишься священником дома. Because you're now the priest in the house. И это очень серьезно. And it's very serious. Потому, пожалуйста, я буду говорить, а ты повторяй. Now please, I'll talk and you repeat. What do you want to do? Я хочу, чтобы вы взяли друг друга сейчас за руки. Now I want you to hold hands. Возьмите. Посмотрите друг, повернитесь друг к другу. Look at each other. Вы смотрели в глаза друг друга когда-нибудь, нет? Have you ever looked at each other's eyes? Света говорит, чуть-чуть смотрела. She says a little bit. Глаза – это окна души. Because the eyes are windows to the soul. Я хотел бы, чтобы вы посмотрели друг другу в глаза. And I really want you to look into each other's eyes. Взгляд, который вы запомните на всю вашу жизнь. Because you will remember these eyes for the rest of your life. И сейчас, чтобы вы друг другу произнести торжественное обещание. Это не есть клятва, нет. Вы скажете, Бог, я желаю этого. И я прошу тебя, дай мне силы выполнить. Это мы будем говорить. Свидетель, дружок. I'll put you to work now. You will promise something to each other. Hi, Sergey. Я Сергей. Присутствующему всемогущего Бога. In the attendance of Holy God.
и родители. And my parents. И всех-всех свидетелей. And all of these witnesses. Собранных на этом красивом месте. Собранных на этом красивом месте. For here in this beautiful spot. Для этого великого торжества. Для этого великого торжества. For this. Торжественно обещаю тебе, дорогая Светлана. Торжественно. Торжественно обещаю тебе, дорогая Светлана. I promise to you, my dear Светлана. Любить тебя. To love you. Ценить тебя. To value you. Почитать тебя. Заботиться о тебе. Заботиться о тебе. To take care of you. Здоровья и болезни. In health and in sickness. В радости и в скорби. In happiness and in sadness. Благополучие в нужде. Молодости и старости. Я обещаю быть верным. Я обещаю тебе быть верным. Обещаю быть ответственным. За материальное благополучие нашего дома. Как священник дома. Обещаю посвятить себя. Выполнение моего долга. Выполнение моего долга. Перед Богом. Перед Богом. И перед моей семьей. И перед моей семьей. Обещаю приложить все старания. Обещаю приложить все старания. Чтобы ты и Бог. Чтобы ты и Бог. Были довольны мною. Были довольны мною. Да поможет мне Бог. Да поможет мне Бог. Выполнить. Выполнить. И сдержать это торжественное обещание. И сдержать это торжественное обещание. И обязательство. И обязательство. May God help me to make everything that I promised a reality. I'll hold him accountable. Я спросил у Светы, как ей нравится такое обещание. Она говорит, I sure do. Hold him accountable. Света, не переваши. Комесо. Я Светлана. Присутствие всемогущего Бога. Родители. И всех свидетелей. Собраны здесь. Для этого великого торжества. Торжественно обещаю тебе, дорогой Сергей. Торжественно обещаю тебе, дорогой Сергей. Любить тебя. Любить тебя. Ценить тебя. Ценить тебя. Почитать тебя. Почитать тебя. Уважать тебя. Уважать тебя. Повиноваться тебе. Повиноваться тебе. Заботиться о тебе. Заботиться о тебе. Здоровье и в болезни. Здоровье и в болезни. В радости и в скорби. В радости и в скорби. Благополучие и нужде. Благополучие и нужде. Молодости и старости. Молодости и старости. Я обещаю быть тебе верным. Я обещаю быть тебе верным. Обещаю устроять наш дом. Обещаю устроять наш дом. Как устрояет мудрая жена. Как устрояет мудрая жена. Как твоя помощница. Как твоя помощница. Обещаю посвятить себя выполнению моего долга. Обещаю посвятить себя выполнению моего долга. Перед Богом. Перед Богом. Перед тобой. Перед тобой. И перед всей нашей семьей. И перед всей нашей семьей. Обещаю приложить все старания. Обещаю приложить все старания. Чтобы ты и Бог. Чтобы ты и Бог. Были довольны мной. Были довольны мной. Да поможет мне Бог. Да поможет мне Бог. Выполнить. Выполнить. И сдержать это торжественное обещание. Торжественное обещание. И обязательство. И обязательство. Can't take it back now. Друзья. Friends. Они сегодня вступают в обет. Или, скажем по-другому, в завет друг с другом. They're entering into a covenant today. Это не просто договор. It's not just... Семейная жизнь, совместный союз держится на завете. It's not just a decision. Это выше, чем договор. Это нечто вечное. As a covenant. Потому развод неприемлем. Бог ненавидит развод. And God hates divorce. Мы должны это понимать. И они сегодня хотят посвятить себя друг другу. And now they wanna give each other to each other. И они этот обет заключили таким желанием, да поможет мне Бог. And may God help them. И потому перед нами молитва, мы пригласим Бога в их жизнь. С Ним мы можем. And we're gonna invite God into their lives. Слава Богу нашему. Praise the Lord. Значит, наша молитва, она пройдет таким порядком, таким чередом. Наши молодые не склонят свои колени пред лицем Божьим, должны принести, я так понял, там где-то коврик, да?
So our young couple will kneel before the Lord. И мы пригласим родителей, чтобы родители они... We will ask parents to come up. И чтобы родители помолились за них. So that parents would pray for them as well. Вначале мы попросим, чтобы помолился отец невесты. First we'll ask the father of the bride to pray. У меня большая просьба, отцы, когда вы будете молиться, вы имеете право положить ваши руки на них. I will ask fathers if they want to to put their hands over the couple. Пожалуйста, сделайте это. Please do that. После этого будут молиться родители жениха, мама, потом папа помолится. And после этого будет молиться невеста, помолится жених, а потом будем молиться все мои друзья. Я попрошу вашего особого участия, потому что эта молитва является самым сердцем, центром, осью всего этого дня. I will ask you to pray all together with us, because right now this moment of prayer is going to be the most important moment of the day. Во время молитвы происходят определенные события или таинство, я бы даже назвал в каком-то формате. Because during prayer something special and big happens. Бог из двух людей делает одного человека. God is creating one out of two. Слава Богу. Praise the Lord. Поэтому мы попросим вас, чтобы вы преклонили колени, а мы все встанем на наши ноги. Я попрошу, пожалуйста, родители, подойдите наперед сюда. Отец, во имя Сына Твоего Иисуса Христа, молитва моя к Тебе. Сколько всего хочется сказать Тебе. Знаешь мое сердце. Я желаю, Господи, чтобы Ты благословил эту семью. Чтобы Ты благословил Светочку, Сережу. Чтобы то, что они сегодня услышали, вот эти наставления, чтобы они приняли это в свое сердце. И жили по Слову Твоему, так, как учишь Ты. Чтобы своей жизнью они радовали Тебя, Господи. Чтобы, смотря на их жизнь, Ты радовался. Чтобы, Господи, они никогда не причиняли Тебе боль своей жизнью. Я прошу Тебя, чтобы Ты благословил Сережу, Господи. Дай ему силы, мудрости во всем. Чтобы Твое благословение было на нем. Также, чтобы Ты благословил свет. Я прошу Тебя, Господи, чтобы было благословение. Я бы хотел, чтобы она была в повиновении у своего мужа, как Нина была. О, Господи, прошу Тебя, пусть благодать Твоя, пусть милость Твоя да сопровождает их в жизненном пути. Великий Бог. Со всем уважением. Все это было, чтобы принято. Чтобы ничего не прошло даром. Все слова, наставления. Дай все благословения, какие только можешь. Ты сам все знаешь, что им нужно. Господи, я не знаю, что им надо. Ты все видишь и знаешь. А наше родительское согласие к благословению. Только и при этом присутствии. Слава Тебе, Господи, за то, что праздник сегодня. Погода отличная. Мы просили эту погоду. Господи, мы боялись и дождя, и всего. Но так чудно все устроено. И жизнь, чтобы их не прекрасная была, но все, жизнь до самого конца. Чтобы никаких проблем. Все, оберегай, Господи, что надо, посылай нужное. Ты все сам знаешь, дай тем, что за все Тебе славу великому нашему Богу, Отцу и Сыну Святого Духа. Аминь.
Господи Боже, благослови. Было два человека, сейчас они как одно. Милосердный Господь, огради их, благослови во всем. Пускай они будут и миссионерами, пускай они будут твоими свидетелями. О, да, Ты их храни, поставь большую охрану, Господь и Бог, чтобы люди видели в них то, что нужно. То, что даже примеру следовали, чтобы мир был всегда, любовь. Всегда, когда или болеют, или что, чтобы помогали друг другу, чтобы не было дома никакого шума, чтобы было всегда все во славу. Lord, I want to thank you for this awesome day for bringing us all and having our friends and family here. Thank you for my husband that you gave me. This is such a blessing for the opportunity that you had to meet my mom. That you bless us as a family, that you give me the wisdom and the patience and to love him and respect him in the way he needs. Lord, I ask that you bless every single person that's here today, that they may be, that may they continue to be a blessing in our lives. And thank you so much, Lord, for sending these people that are helping us make this day possible and putting it together. Lord, I ask you, Lord, for blessings for the rest of the ceremony. I ask that it may continue to be just as awesome as it has been right now. I ask all this in Jesus' name. Amen. Amen. Отец Небесный, я Тебя благодарю, Господь, за то, что Ты мне дал Тебя найти. Без Тебя, Господь, я бы не мог, Господь, ни с Светланой встретиться. Я говорю, я благодарю Тебя, Господь, за то, что я с Никишиной, Господь, и их семью, Господь, тоже всех узнал, Господь. Я благодарю, Господь, за всю семью, которая, Господь, у нас здесь, вокруг нас стоит, Господь, за всю нашу семью, Господь. И я прошу Тебя, Отец Небесный, благослови нас на все будущее, Господь, чтобы мы друг друга, Господь, любили, Господь, до конца наших дня, чтобы мы, Господь, могли Тебе служить, Господь, где Ты хочешь, чтобы мы были, Господь. Я Тебя прошу, Господь, чтобы, что, если Ты можешь нас благословить, Господь, с финансами, Господь, чтобы Ты меня мог вести на правильный путь, Господь, чтобы я всегда мог, Господь, стоять, как свет и камень, Господь. Я прошу, Господь, это все во имя Иисуса Христа. Я прошу Тебя, Господь, чтобы Ты нам и мир, Господь, и доброту, Господь, дал, и счастье, Господь, на все дни на нашей жизни, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Прежде чем я буду молиться, я хочу пригласить дедушку. Уже можно сказать, как родоначальник также помолится. I'm inviting Sveta's grandfather to pray over them as well. Отец дорогой, ты знаешь, как долго ждал я этого часа. Я благодарю Тебя, Отец Небесный, за эту великую радость, которую я сегодня получил на этой земле. Я благодарю Тебя за то, что Ты дал мне возможность сложить эти руки на моих детей, на моих внуков. Благодарю Тебя и слава. Как некогда сказал апостол Павел Тимофею, та вера, которая была у бабки твоей и у матери твоей, пусть она будет тебе. Господи, благослови. А это благословение обощает и печали не приносит, но только радость. И пусть это благословение будет до последнего вздоха ихней жизни на этой земле, чтобы в день, когда они придут пред лицо твое, сказали, вот наш Бог, на которого мы уповали. Благослови их, Отец Небесный, Твоим небесным и земным благословением. Да прославится имя Твое в ихних сердцах, в ихнем доме, в ихних детях, в ихних правнуках. Господи, да будешь Ты прославлен, великий Бог, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Владыка Господь, мы все стоим под лицом Твоим.
сердца близких, родных. От имени Твоей Церкви, Господь, я призываю Твое благословение на эту новорождающуюся семью. Во имя Иисуса Христа я призываю, чтобы верхние источники, они были открыты, и нижние источники, они, Боже, были разверсты, и благословение, оно просто снисходило на эту семью. Я именем Твоим благословляю, Господи, Сергея, как священника дома, дабы он получал от Тебя слово, откровение, совет, чтобы он советовался с Тобою, чтобы Библия была его самым близким другом, его отношения с Тобой были самыми, что они есть, близкими, чтобы он, Господи, действительно был направляем Тобой, Твоим словом, Твоей благодатью, Боже. Я прошу Тебя, дай ему мудрости, когда он будет говорить слово для своей жены. Дашь Ты милость иметь детей, Господь, детям своим, окружающим, чтобы слово его было приправлено солью благодати, чтобы Твое помазание было на нем. Боже, руководи, я прошу Тебя, Бог, я его благословляю, чтобы его он был мудрым в жизни, успешным, чтобы он был благословенным тружеником, бизнесменом, Боже, чтобы он, Господи, мог обеспечивать семью, Господь, чтобы семья-то была в достатке, чтобы в этом доме никогда не было нужды, никогда не было печали, чтобы не было скудости, Боже. Сохрани этот дом и благослови во имя Иисуса. Я прошу Тебя, Бог, позаботься о них сам, Господь. Когда нужно будет принимать какие-то стратегические решения, важные, глобальные, для семьи, для дома своего, для детей, для судеб. Господи, подари им мудрость. Я прошу Тебя, Бог, благослови Сергея здоровьем, помощью, Боже, и всеми сторонами жизни, чтобы он был, Боже, не просто благословенным семенином, не просто хорошим отцом или тружеником, хорошим воспитателем, хорошим, Боже, священником дома, чтобы он был также благословенным тружеником на ниве Твоей, Боже. Пусть он откроет свое призвание, которое Ты дал ему, дар, который Ты вручил ему, и чтобы он реализовал Твою задумку, Твой план в жизни своей. Приложи к этому еще больше. Молюсь Тебя за Светлану, Господь. И вот она благословена, как жена, да будет благословена как супруга, как мать, как устроительница домашнего очага, да будет она понимать, что Твоя воля для нее есть определенная, чтобы она выразила Твое определение, волю Твою в судьбе, в жизни своей, чтобы она была радостью для мужа своего, чтобы она повиновалась как Тебе, Господи, чтобы она уважала, почитала мужа своего, и чтобы, Господи, она была той женой, которая создает уют в доме, тепло, комфорт, заботу во имя Иисуса. И будет у нас также здорово, благословенно со всех сторон, Господь. Когда ей нужно будет, Господи, и что-то говорить мужу, дай ей мудрости, Боже, благослови. Я прошу Тебя, пусть их взаимоотношения, они будут наполнены, насыщены Твоим благословением. Если когда-либо в этот дом войдет странник или пришелец, пусть всегда в этом доме найдется хлеб для них. Пусть, Господи, в этом доме всегда гости будут, и всегда будет радость. Пусть эта семья будет семьей добрых перемен, семьей добрых радостных вестей во имя Иисуса. Работай через них и расширяй, распространяй царствие. Еще раз прошу, если Ты дашь детей, пусть дети будут здоровыми, благословенными, мудрыми и, самое главное, христианами, Боже. Господи, наполни благословением, Боже. Благослови, Господи, чтобы они своей жизнью порадовали своих родителей.